Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджи». Сегодня хочу приготовить с вами вкусные вареники с вишней. Они получаются, как всегда, очень сочные и нежные. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне! Нам нужно 300 миллилитров крутого кипятка сюда же добавляем 50 грамм сливочного масла, одну столовую ложку соли, все перемешиваем. Здесь у меня 500 грамм муки просеянной высшего сорта, и сюда же добавляю жидкость с маслом и с солью, все хорошо перемешиваю ложкой железной, либо деревянной лопаткой можно, так, чтобы не обжечься. Выкладываем на рабочую поверхность и вымешиваем гладкое тесто. Из такого теста великолепные получаются вареники. Если вы с водой комнатной температуры хотите сделать тесто, можете добавить яйцо. Но вот это тесто, оно намного нежнее получается. Вот такое тесто у нас получилось. Прекрасное. И сейчас его целлофановый пакет. Минут 30 дадим отдохнуть тесту. Пока займемся ягодой, очистим от косточек вишню. Вишню почистили, готово. И нам нужна будет посыпка сахарная, чтобы вишенка все-таки кисловата. И я добавляю немного корицы. Мы любим с корицей. Слива, вишня, яблоко очень любят корицу. Добавляем немного и все смешиваем. Сахара здесь где-то грамм 80. Готово. Тесто тоже готово. Отпыляем рабочую поверхность с мукой и делим на две части, чтобы удобно было раскатывать. Собираем шарик. Тесто очень податливое, великолепно будет защипываться. Вот так достаточно. И второй. Готово. Один шарик под пленку, второй начинаем раскатывать. Такие вареньки готовятся очень легко, поэтому, когда я уже раскатываю пласты, уже ставлю воду на огонь, кастрюлю на огонь с водой. Так, чтобы вода закипела, и уже к тому моменту, как у меня вареники будут готовы, сразу их опускать в кипящую воду. Тесто раскатываем, как на пельмени, не слишком тонко, но и не толсто, чтобы тесто было минимум, больше было начинки. Вот такое тесто должно быть. И сейчас будем вырезать вырубкой. Вырубка у меня 9 сантиметров в диаметре. Я считаю, что это идеально для вареников. Много помещается в вишни, и они сочные получаются. Обваливаю в муке, так, чтобы не прилипало, и вырезаю сочные. Старайтесь, чтобы в комнате не было сквозняка. Сложно будет защипывать и формировать вареники. Вот так мы вырезаем. Можно, конечно, сделать и поменьше, Вареники, но они будут менее сочные, потому что ягоды поместится туда меньше. В тесто укладываем также целлофановый пакетик, оно нам еще пригодится. Буду раскатывать. Такие вареники можно и впрок накатать, налепить и в морозильную камеру. Сейчас будем формировать. Специальную доску подготавливаем, сюда мы будем выкладывать наши заготовки. Немного подпыляем мукой. И сейчас подготавливаем. Я буду делать самые простые вареники. Выкладываю вот ну, где-то почти одну чайную ложку сахара с корицей. Вы, наверное, уже через экран запах чувствуете. Как вкусно и маняще пахнет корицей. У меня на канале очень много разных рецептов национальной кухни, пельменей, выпечки. Я оставлю ссылочки под видео в описании. Посмотрите, пожалуйста. Либо заходите в плейлисты, и смотрите по плейлисту. И выкладываю по три ягодки. Вишня у меня не такая крупная, но и не мелкая. Старайтесь, чтобы начинка, то есть ягодка, не касалась краев. В противном случае будет очень сложно защипнуть. Выкладываем вот так в длину. Соединяем. Вот так даже можно и потом беру в руки и вот так подкручиваю. Они свалятся и будут как кружавчики, кружевные будут вареники. Вот так, вот так. Опять показываю вам длину. Серединку сначала скрепляем и потом края. Очень удобно. Проходимся хорошенько, потому что сок это Самое главное в варениках. И вот так вот слегка поджимаем. И они у вас вот такие кружевные. Самый легкий способ. А также я люблю лепить как курзе. То есть вот так, косичкой, слегка подушечками пальцев. Тоже можете, я не люблю, когда много теста на краях. Вот такие вот можно вареники сделать. Первый вариант, он самый простой, самый легкий. заварное тесто, оно очень нежное. Оно сварится, яйца нет в тесте, и будет очень нежное. Вареники будут очень нежные. И далее то же самое проделываем со всем остальным. Выкладываем на доску. и раскатываем следующий пласт. Отпыляем мукой и раскатываем также. Излишнюю муку убираем и вырезаем сочный. У нас все готово, и мы сейчас идем варить. Вода у нас тоже уже закипела. Итак, вода закипела. Немножко присаливаем воду для баланса вкуса и отправляем один за другим вареники. Варить будем где-то минут 7. Можно накрыть крышкой не до конца, а так, чтобы она была чуть призакрыта. Так, чтобы вареники не прилипали, слегка задаем движение. Накрываем крышкой не до конца и варим. Как только они наполнятся, станут пышными, воздушными, их снимаем и выкладываем на блюдо. Немножко на блюдо сливочного масла, либо топленого, и выкладываем. Посмотрите, какие они красивые. Сверху также сливочным маслом. Так и не терпится их попробовать. Я представляю, какие они вкусные. И следующую партию пока все не сварим. Итак, дорогие друзья, вареники получились просто отменные. Тонкое тесто, много сочной начинки, просто потрясающие. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Подаю я их на стол вместе со сметаной и вишневом конфи. Если понравилось видео, ставьте лайк, дорогие друзья. Ваша подписка, комментарии и лайки помогают процветанию канала. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Пишите в комментариях, как получается у вас, что бы вы хотели со мной еще приготовить. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь пока-пока, до новых встреч на канале, вкусная еда с Хадиджей, здоровья вам!